Алексей сегодня проснулся рано утром, несмотря на законный выходной. Нужно было ехать в райцентр, а до него теперь добираться часа 2 не меньше. И парень ухмыльнулся. Да, еще бы год назад кто бы сказал, что свою карьеру хирурга ему придется строить в этой глухой деревне, так ни за что бы не поверил. Но жизнь такая штука. Порой такие фортеля закидывает, что ни в одной книге не придумают. Все началось с того, что на операционный стол к Андрею после страшного ДТП попал совсем еще молодой парень. Летел как сумасшедший, объяснили ему тогда. Вот со столбом и не разъехался. Даже дорогущая иномарка не спасла. Никто, кроме Андрея, не согласился делать тому операцию, понимая, что шансов практически нет. А он, молодой, амбициозный, вызвался сам, поверив, что ему удастся сотворить невозможное. Однако пациент скончался прямо на операционном столе. Такой исход был очевиден всем, кто был ознакомлен с полученными травмами пострадавшего. Но Алексей воспринял это как личную трагедию. На его руках умер молодой парень, а он никак не сумел ему помочь. Ситуация усугубилась, как только отец умершего пациента узнал о смерти сына. Он ворвался в ординаторскую и кинулся на Алексея в драку. Это ты его убил, чертов мясник! Я тебя посажу! Я тебя в тюрьме сгною за моего мальчика!» — кричал он в лицо хирурга, обвиняя того во всех смертных грехах. И все бы ничего. Да только этот разъяренный папаша по совместительству оказался еще и мэром этого городка. А значит, в его руках были все рычаги, чтобы расквитаться с молодым врачом. Алексей места себе не находил, не понимая, за что все это обрушилось на него. Начались бесконечные проверки и тяжбы, и хотя всем было очевидно, что в действиях хирурга не было ошибок, кто-то должен был ответить за смерть сына мэра. Вот Алексей и ответил. За такой необдуманный поступок его сослали в эту глухую деревеньку, где и нормальной операционной-то нет. Но ничего, здесь тоже живут люди, им тоже нужна моя помощь. Вслух сказал мужчина, будто желая отогнать от себя дурные мысли, и поднялся с постели. Утренний туман еще стелился по сырому асфальту, обволакивая и цепляясь за макушки обступивших его деревьев. Ставшая теперь для него домом, деревенька осталась за спиной. Удивительно, но, кажется, она начинает ему нравиться. Своей неухоженностью и даже корявостью, но зато честностью и открытой душой. А может быть, и не только этим. Алексей невольно улыбнулся, когда в голове всплыл образ Олеси, его помощницы-медсестры. Совсем еще юная она сумела сохранить в себе детскую чистоту и непосредственность. Добрейшая душа. Она просто рождена, чтобы помогать людям. Вот только губы парня сжались в беспомощном отчаянии. Ужасная хромота не давала девушке жить полноценной жизнью. Получив страшную травму, еще будучи подростком, она теперь на всю жизнь обречена была сильно хромать, неправильно сросшийся перелом, ошибка хирурга и... Жизнь молодой девушки погрузилась во мрак. Нет, она по-прежнему улыбалась людям и старалась помочь каждому, кто ее просил об этом. Правда, вот мужчин теперь она сторонилась. И даже на ухаживание Алексея девушка не отвечала. Как только она понимала, что тот оказывает ей знаки внимания, тут же замыкалась и уходила в себя, не желая продолжать общение. Тяжелые мысли Алексея окутывали его, будто тот самый утренний осенний туман. Парень понимал, что, возможно, все еще можно исправить, но для этого нужно было везти Олесю в Москву или даже за границу. Но она и слышать об этом не хотела, представляя, сколько нужно денег на такое лечение, которое, возможно, кроме боли и страданий, не даст абсолютно никакого результата. Вдруг Алексей резко крутанул рулем, объезжая вынырнувшую из тумана машину. «Надо же, прямо на дороге встал. Совсем ума нет, что ли?» — выругался парень, но потом вдруг задумался. А что же заставило человека встать так прямо посреди плохо просматриваемой дороги? Наверное, инстинкт врача дал о себе знать, и Алексей решил проверить, не нужна ли этому беспечному водителю помощь. Припарковав свой автомобиль на обочине, он подбежал к стоящей посреди дороги машине и открыл дверцу. «Здра». Хотел было поздороваться он, но его тут же встретил пронзительный женский крик. «Ай, мама, мамочка, как больно!» Алексей увидел сидящую за рулем девушку с огромным животом, которая корчилась от боли. «Рожает!» Тут же догадка осенила парня,
пробежав холодком по спине. Он помог роженице перебраться на заднее сиденье, а сам, поставив машину в безопасное место, начал готовиться принимать роды. И уже было ясно, что ни о какой больнице не может быть и речи. Счет шел на минуты, и промедление могло тотально навредить как матери, так и стремящемуся появиться на свет ребенку. Сейчас весь мир перестал существовать для него. Главное — это помочь новой жизни появиться на свет. Все его действия были уверенными и спокойными. Хирург взял в нем верх, демонстрируя качество профессионала высокого уровня. Больше часа провозился он с новоиспеченной мамой. И каково же было его удивление, когда вместо одного ребенка на свет появилась сразу двойня. Не без проблем, конечно, но роды прошли успешно. И, наконец, Алексей сел за руль, чтобы доставить девушку с ее двойняшками в больницу. «И чего ж ты одна в таком положении по лесам катаешься?» Уже расслабленно спросил Алексею своей новой знакомой. «Да я не думала, что уже срок. Врачи попозже обещали». «Держа на руках своих младенцев», — объяснила она. «Я к папе ехала. Ну, знаете, тут коттеджный поселок в Бару. Думала, на свежем воздухе оно лучше будет. А ну, вон как вышло. Если бы не вы, я не знаю, что бы и было. А, кстати, меня Лера зовут», — представилась она. Уже лежа в больничной палате, Лера позвонила отцу, который тут же прилетел, бросив все свои дела. «А это тот самый врач, который спас меня и моих малышек», — с улыбкой Лера представила Алексея отцу. С лица врача тут же сошла улыбка, когда он встретился глазами с этим мужчиной. Перед ним стоял тот самый мэр, который грозился стереть его в порошок, из-за которого он здесь и оказался. Мэр тоже сразу узнал его. Он замер на какое-то время, словно пытаясь переварить эту информацию. Но голос Леры будто разбудил его. «Пап, ты чего?» — изумленно спросила она у отца. А тот, словно очнувшись от внезапного сна, вздрогнул. «Да нет-нет, ничего, милая, все хорошо». И протянул руку тому, кого еще недавно грозился сгноить в тюрьме. А потом были долгие разговоры и даже слезы. Высокопоставленный чиновник оказался вполне хорошим человеком. Он просил прощения у Алексея, признавая, что был неправ, и в смерти сына он его не винит. Просто боль утраты в тот момент застилала ему глаза, и он должен был выплеснуть ее на кого-то, думая, что так будет легче. «Спасибо, что спас мою дочь и моих внучек. Просто страшно представить, что было бы. Не окажись ты рядом. А как я могу отблагодарить тебя? Только скажи, я сделаю абсолютно все». Положив руку на плечо хирурга, обещал чиновник. «Спасибо? Да ничего не нужно», — хотел было отмахнуться Алексей. Но в этот момент из палаты вышла Олеся. И тут же в голову парня пришла идея. Прошло уже 2 года с этого удивительного случая на загородной трассе. Олеся теперь вовсе не хромала. С помощью мэра ей удалось пролечиться в лучших клиниках мира, и врачи сотворили практически невозможное, вернув ей уверенную походку. Алексею все же удалось заполучить расположение девушки, которая никак не могла поверить мужчинам. И вскоре они поженились. Лера стала хорошей подругой Олеси и Алексею. Теперь они часто общались и ездили друг к другу в гости. Мэр Борис Аркадьевич теперь, будто чувствуя вину, то и дело предлагал Алексею занять должность главврача в его частном медицинском центре. Однако Алексей уже всем сердцем прикипел к этой глухой деревеньке, где по утрам туман цепляется за ветви сосен, а в маленьком деревянном домике живет его счастье по имени Олеся, которая уже вот-вот подарит ему сразу тройню.